Пожалуй, я начну с настоящего времени. Я всегда считала себя ветераном культуры. В системе культуры нашей республики я проработала до выхода на пенсию. С 2008 года перешла работать в технический центр телевидения, радиовещания республики. Была начальником специальных проектов, продюсером популярной телевизионной программы «Охота и рыбалка в Якутии», автором и ведущим которого был Александр Борисов. Телепроект транслируется по республиканским и федеральным каналам по всей территории России и многим странам мира. Готовили и другие выпуски телевизионных программ «Моя Якутия», «Якутск музыкальный». В выпусках телепрограммы «Моя Якутия» тесно работали с автором интересного историко-краеведческого проекта «Пути великих свершений», бывшим постпредом республики в Дальневосточном федеральном округе Никоновым Георгием Дмитриевичем по производству серии телепередач о роли Якутии в развитии всего Дальнего Востока. Съемочная группа принимала участие в экспедициях по следам первопроходцев по республике и другим регионам Дальнего Востока. Был интересный опыт работы редакции «Охота, рыбалка в Якутии», полнометражном художественном фильме «Без вести» к 75-летию победы в Великой Отечественной войне с прокатом в кинотеатрах республики. Как и бытность работы в культуре, проводили ежегодные республиканские конкурсы и фестивали, выставки «Сезон удачи», фестивали «Полевая кухня», выпускали креативные календари о живой природе. Коллектив редакции активно принимал участие во многих всероссийских и республиканских мероприятиях, таких как «Москва телешоу», «ТЭФИ регион», «День охотника», фестивали «Зима начинается в Якутии», «Полюс холода» и во многих других. Стали победителями всероссийского смотра конкурса средств массовой информации по освещению охотничьих и рыболовных тем. Я не забросила свое любимое занятие – издательское дело. Были изданы немало книг к юбилейным датам по телерадиовещанию республики, родному наследию 75-летию Великой Отечественной войны помогали издать книгу о ветеранах на Торенце Великой Победе, книгу к столетию родной школы «Ценим прошлое, строим будущее», переизданию книги Герасима Попова «Иловый мыс» о событиях гражданской войны в селе Беченча Мохтуе Ленского района. В год матери совместно с учителями и школьниками готовим для республиканского радио ТТ радиовыпуски о матерях-героинях Наторинского наследия. К десятилетию Дня охотника в Ленском районе соревнования охотников «Военное» при содействии администрации района, наслегов района и совместно с заинтересованными организациями готовим очередное издание книги об охотниках и рыбаках разных лет Ленского района. По наблюдениям многих и своему опыту могу сказать, что в культуре люди проходят школу жизни. Поэтому новые испытания судьбы они встречают морально и психологически подготовленными. Не боятся трудностей и сложностей и, как правило, добиваются хороших результатов на новом месте. Жизнь показала, что культпросветчики нашего времени не только хорошие организаторы массовых мероприятий, умеющие работать в тесном контакте с разными полувозрастными категориями и многими национальными общинами,
обществами населения, серьезные в деловых отношениях, грамотно пишут письма, тексты, методические рекомендации для клубных учреждений, смело отстаивают свои проекты и идеи на разных уровнях власти. Профессиональная деятельность в системе культуры у меня началась в 1979 году после окончания с отличием Якутского республиканского культурно-просветительного училища художественным руководителем Наторинского сельского дома культуры Ленского района. Чуть позже возглавила коллектив данного учреждения, окончила учебу в городе Улан-Удэ, Восточно-Сибирский государственный институт культуры по специальности методист-организатор КПР. Наторинский дом культуры тогда был ведущим среди сельских домов культуры централизованной клубной системы Ленского района. С 1987 года в моей жизни начался новый этап деятельности уже на республиканском уровне в едином научно-методическом центре народного творчества и культурно-просветительной работы Министерства культуры Якутской АССР. Переобразованного позже в Республиканский дом народного творчества и далее в РНМЦ Дом дружбы имени Алексея Елисеевича Кулаковского. На работу в единый научно-методический центр народного творчества меня принимал заместитель директора Семен Васильевич Хон. На первый взгляд Семен Васильевич показался мне очень уставшим и строгим человеком. Он мне устроил настоящий, можно сказать, допрос с пристрастием. Я отвечала на все его вопросы, рассказала о своей работе в сельском доме культуры. Тут он оживился, на лице появилась улыбка, сразу перешел на добрый тон разговора, сказал, что им нужны специалисты практики. И я поняла, что он меня примет на работу. Вот так я и оказалась в небольшом творческом коллективе. Работа в НМЦ для меня была новой и очень интересной. За время своей работы я познакомилась с профессионалами своего дела. Имена многих широко известны в республике. Это действительно уважаемые люди, ветераны культуры, заслуженные работники республики и России. Это Гаврил Григорьевич Сафронов, Семен Васильевич Хон, Ксенофон Дмитриевич Уткин, Надежда Семеновна Толбунова, Надежда Михайловна Зайкова, Любовь Алексеевна Никитина, Галина Гаврилевна Федорова, Зоя Григорьевна Сосолятина, Анна Николаевна Зверева, Анатолий Николаевич Семенов, Татьяна Афанасьевна Гоголева и многие другие. Я была принята в отдел народного творчества методистом по детской работе. Заведовала отделом тогда Надежда Семеновна Толбунова. Специалисты постоянно находились в длительных командировках, тесно сотрудничали с руководством районов и наследов. По итогам командировок и мероприятий составляли справки о проделанной работе Министерства культуры и отдел идеологической работы обкома и горкома Коммунистической партии Советского Союза. В том году в республике проводились масштабные юбилейные мероприятия Великого Октября. Специалисты центра и коллектива художественного творчества были вовлечены в организационную работу. В ходе этих мероприятий я и познакомилась со многими руководителями народных коллективов республики. Первое задание от руководителя НМЦ я запомнила на всю свою жизнь. Надо было составить методическую рекомендацию о культурно-спортивных комплексах КСК.
Справившись с заданием, сдала на корректировку редактору Владимиру Николаевичу Сабурову, которого, как мне тогда показалось, даже многие опытные работники немножко побаивались. Каково же было мое удивление и заведующей нашего отдела Надежды Семеновны Толбоновой получить разрешение на размножение моего труда от заместителя директора Семена Васильевича Хон. Как правило, молодых специалистов заставляли переделывать свои работы. Мне было очень приятно слышать положительный отзыв о моей проделанной работе. Потом уже много было написано, отпечатано ротаторным способом. А ротатором заведовала всеми нами уважаемая секретарь директора Людмила Ивановна Ефремова. В те годы специалисты НМЦ вели большую культурно-просветительную и научно-методическую работу в республике. Генеральный директор НМЦ Семен Васильевич Хон всегда требовал от специалистов большой самоотдачи, дисциплинированности и постоянного самообразования. Думаю, это требование было для того, чтобы специалисты республиканского уровня были всегда подготовленными и информированными. Моя работа методиста по детскому творчеству была очень интересной. С детскими коллективами мы работали совместно со специалистами Министерства тогда просвещения. Всегда поддерживала наши начинания легендарная и любимая многими детьми директор Дворца пионеров Фаина Иннокентьевна Авдеева и заместитель министра просвещения республики Альбина Михайловна Лыхина. Проводили совместные фестивали, конкурсы, смотры, но особенно запомнился мне фестиваль детских театров Дальнего Востока и Сибири. Выступления проходили в Новом дворце детства и были записаны на местную телевизионную студию. Гостелерадио. Возможно, записи сохранены в архиве НВК САХА. Коллектив Гостелерадио Республики внесло большой вклад в деле пропаганды и развития детского самодеятельного творчества. С редактором детских телевизионных передач Дарьей Ермолаевой мы сотрудничали довольно тесно. Выпустили новую совместную телепрограмму с КС о детских коллективах народного творчества. Меня всегда интересовала издательская деятельность, и я с большим удовольствием занималась этим делом в системе культуры. До поступления на учебу я имела счастье поработать в управлении печати и книжной торговли при Совете министров Якутской ССР. В книжном издательстве познакомилась со многими известными писателями, издателями республики. Эти годы в моей жизни оставили глубокий и хороший след. Сегодня попытаюсь рассказать об издательской деятельности нашего центра. В отделе народного творчества специалисты готовили и выпускали репертуарные листки, скромные буклеты, методические рекомендации. Позже стали выпускать серьезные печатные издания, еженедельную репертуарную газету «Кылыгах», ежеквартальный научно-популярный журнал «Юргель». Кроме периодических изданий, готовили и выпускали малыми тиражами экспресс-бюллетени и издания отдельных авторов. В этом направлении я работала с первым заместителем директора по научной работе, заслуженным работником культуры Российской Федерации, доктором философских наук Снофонтом Дмитриевичем Уткиным, заместителем министра культуры Республики Надеждой Михайловной Зайковой, Владимиром Романовичем Едреевым. Тогда регистрационные и разрешительные документы для печатных изданий оформляли в Совете министров Якутской ССР.
Книги и газеты печатали в разных типографиях города и района. В наш центр были приглашены профессионалы издательского дела. Это Семен Семенович Скрябин, художник-дизайнер по образованию, имеющий большой стаж работы в Государственном книжном издательстве Республики, Петр Никифорович Федоров, журналист, корреспондент республиканской газеты «Саха-Сирия», автор нескольких книг и технический редактор Елена Николаевна Петухова с опытом работы в профильных издательских предприятиях. Позже техническим редактором был Август Васильевич Егоров. Сейчас он директор национального книжного издательства «Бичик», по-новому «Аяр». Литературными редакторами работали люди, имеющие филологическое образование и большой стаж работы в республиканских культурно-просветительных учреждениях. Кандидат педагогических наук Светлана Алексеевна Гоголева, Серафим Степанович Лебедкин. Я возглавляла работу по координации деятельности и составлению тематики, плана выхода печатной продукции. Также вела работу по сбору новостей и информационно-методических материалов от всех учреждений культуры республики, рукописные материалы отдельных авторов. Социально-экономические и политические изменения страны в 90-х годов повлекли за собой активизацию интереса населения и интересов населения к истории своего края, национальной культуре, этнографии. В республике была принята декларация о государственном суверенитете, давшая огромный импульс развития самым разным направлениям художественного творчества. Этот период совпадает с подъемом самосознания народов. В республике рождаются новые фольклорные коллективы, активизируется работа культурно-просветительных учреждений, стал востребованными методические материалы, литература по национальной культуре народов, населяющих республику. В 1991 году создается первая в республике коммерческая издательская фирма «Сити». Директором стал известный журналист Петр Никифорович Федоров. Начинается новая страница развития издательского дела в системе культуры. Заказы и тиражи выпускаемых печатных продукций нашей фирмы увеличились. Доставку изданий в улусы, районы республики осуществляли общественные распространители. Вскоре ИНМЦ был преобразован в Республиканский дом народного творчества. Директором стала заслуженный работник культуры республики Надежда Семеновна Толбонова. РДНТ возглавлял в республике работу по организации фестивалей, смотров, конкурсов самодеятельного художественного творчества, выставок декоративно-прикладного творчества, учебных курсов и семинаров, деятельность учреждений культуры по реализации республиканских программ ЭССЭХ, Аланхо, Итагаль, дети и культура, Итексидер, народные ремесла, проведение традиционных фестивалей «Поют и танцуют дети с севера», танцует Якутия, эхо тундры, хозяйка чума, магия танца, поющее мужское братство, дети земли Аланхо. Одним из основных направлений работы РДНТ было сохранение, изучение и пропаганда фольклорного наследия, традиционной культуры, создание механизмов преемственности в передаче фольклорных традиций, народных обычаев и обрядов.
РДНТ активно вел работу по организации экспедиционной, исследовательской деятельности, фиксации с помощью современных звукозаписывающих технологий, творчества живых хранителей и знатоков сказительских традиций республики. В 1993 году я была назначена на должность заведующего отделом фонда и информации, который был создан на базе библиотеки. Библиотекарем тогда была Матрёна Николаевна Лыткина, человек беспредельно преданный своему делу, библиотекарь от Бога. Основным направлением отдела было формирование единой информационной сети в сфере народного творчества и социально-культурной деятельности. Новый отдел по мере финансовых возможностей приоритетно был укомплектован современным оборудованием. Все это для нас, работников культуры, было ново. Специалисты отдела обучались навыкам работы на современных технических оборудованиях. Все методические рукописные материалы систематизировались, комплектовались по хронологии и жанрам. Большую организационную и практическую помощь в этом оказали специалисты Госархива Республики. По решению директора Надежды Семеновны Толбоновой в 1995 году издательский отдел стал отдельным структурным подразделением РДНТ. В 2001 году Республиканский дом народного творчества и Центр культуры и искусства имени Кулаковского был Республиканский дом народного творчества был реорганизован в Республиканский научно-методический центр народного творчества и социально-культурной деятельности имени Алексея Елисеевича Кулаковского. Генеральным директором был назначен Святослав Павлович Григорьев. Редакционно-издательский отдел РИО влился в большой коллектив РНМЦ Кулаковского. РИО был сформирован специалистами с практическим опытом работы в полиграфических предприятиях профильного направления. Это технические редактора, отличники печати республики Ираида Егоровна Пахомова, Сардана Егоровна Дорофеева, отличник культуры Раиса Петровна Местникова, литературный редактор, отличник культуры республики Екатерина Михайловна Иванова, художник-дизайнер, отличник культуры Полина Николаевна Слепцова, печатники Сергей Михайлович Колтовской и Виктор Алексеевич Гоголев. Творческий коллектив издательского отдела готовил к выпуску сборники «Культура села» в издании и издание отдельных авторов, известных писателей, журналистов республики. По итогам Всероссийского смотра информационной деятельности среди домов и центров народного учреждения культуры страны издания коллектива редакционно-издательского отдела не раз награждались дипломами лауреата. Работа сплоченного и творческого коллектива издательского отдела была высоко оценена. В целях создания единой информационной сети был разработан интернет-сайт «Сахакультура». Вся работа по сайту велась специалистами отдела. Также специалисты отдела принимали участие в реализации интересного проекта интернет-портала Куяр.ру «Обсерватория культурного разнообразия и образования народов Республики Саха-Якутия», разработанного АГИКИ в сотрудничестве с Центром новых информационных технологий Якутского государственного университета имени Максима Кировича Амосова и другими республиканскими учреждениями культуры на 4 языках. Это на английском, русском, якутском и эвенском. В конце 2003 года меня назначили заместителем генерального директора по народному творчеству. Я проработала на этой должности до 2007 года.
В то время Республиканский научно-методический центр народного творчества и социально-культурной деятельности имени Кулаковского был ведущим учреждением культуры и искусства Якутии, реализующим основные направления государственной культурной политики в области народного творчества и культурно-досуговой деятельности научно-методическим центром. РНМЦ имени Кулаковского активно сотрудничал в различных направлениях своей деятельности с домами и центрами народного творчества города Москвы, Республики Бурятия, Тыва, Алтай, города Хабаровска, с вузами и вузами культуры и искусства и Институтом гуманитарных исследований и так далее. Важным событием культурной жизни республики в 2004 году стало общественное признание творческих заслуг известного сказителя, знатока фольклора из Верхневилюйска Никифорова Кирилла Никоновича. Ему была присуждена почетная национальная премия Министерства культуры Российской Федерации «Душа России». А в 2006 году указом президента Республики Саха-Якутия присуждены именные стипендии старейшей сказительнице из Верхоянского района Томской Дарье Андреевне и сказителю из Татинского района Решетникову Петру Егоровичу. Признание ЮНЕСКО в 2005 году якутского героического эпоса «Олонхо» шедевром устного нематериального наследия явилось не только важнейшим культурным событием, но и дало огромный импульс развитию культуры республики. Неоценимую роль в подготовке этого события оказало содействие Государственного Российского дома народного творчества и Российского комитета по сохранению нематериального наследия при Комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО под руководством Эльвиры Семеновны Куниной, которые вели целенаправленную работу по сохранению и развитию многонациональной культуры народов России. В течение всего 2005 года проходил Всероссийский фестиваль народного творчества «Салют Победы», посвященный 60-летию Победы в Великой Отечественной войне. Первый этап фестиваля прошел во всех районах республики и городе Якутске. Во втором этапе Всероссийского фестиваля в городе Хабаровске в сентябре 2005 года были представлены произведения декоративно-прикладного искусства и музыкально-театрализованная композиция «Песень Олонхо во славу жизни» по мотивам известного произведения «Нюргун Батур». Композиция республики была удостоена звания лауреата и была рекомендована для участия в заключительных мероприятиях фестиваля «Салют Победа» в городе Москве, где и были приглашены лучшие творческие делегации регионов России, художественным руководителем и главным режиссером театрализованного представления выступал лауреат премии Министерства культуры Российской Федерации «Душа России» Василий Павлович Винокуров. Творческая группа Якутии выступала на различных сценических площадках города Москвы и пригородах, в культурном центре вооруженных сил Российской Федерации имени Фрунзе и военной академии ракетных войск стратегического назначения имени Петра Великого в Доме культуры города Королев и других сценах столицы. В рамках республиканских юбилейных мероприятий проходили масштабные мероприятия, посвященные героическим событиям военных лет, такие как Республиканский фестиваль народных театров «Победы. Негасимый свет»,
ставший уже традиционным фестиваль мужских хоров и ансамблей, поющее мужское братство, фестивали патриотической песни, песни земли родной, в семье единой, посвященной 375-летию вхождения Якутии в состав российского государства, 5-й Всероссийский фестиваль «Конкурс народных хоров и ансамблей поет село родное» по дальневосточному региону в городе Алдане, Всероссийский фестиваль «Радуга России», Республиканский фестиваль «Играй, душа моя, гармонь сибирская» в Ленском районе на берегу красивейшей реки Лена, Матушка, где когда-то проходил Ямщицкий тракт. Было грандиозное выступление сводного хора коллективов республики в столице республики на стадионе Туймада 9 мая, где приняли участие более 1000 человек. Победители республиканского фестиваля «Сверкая алмазами победа» приняли участие в праздновании национального праздника Исэх. К визиту генерального директора ЮНЕСКО Каитюра Мацуура, советника по чрезвычайным вопросам Национальной Федерации Ассоциации ЮНЕСКО в Японии Комахи Курихара и директора Российского государственного дома народного творчества Эльвиры Семеновны Куниной в Республике Саха-Якутия был приурочен Республиканский фольклорный фестиваль «Живые традиции Аланхо», который проходил 23-25 июля 2007 года в селе Сотинцы Усть-Алданского района на территории Ленского историко-архитектурного музея-заповедника «Дружба». В театрализованном представлении показали среду обитания героев Аланхо. Гости смогли воочию увидеть жанровую особенность Аланхо, прикоснулись к истокам народного творчества. Это вызвало изумление генерального секретаря ЮНЕСКО и заслужило его высокую оценку. За всеми этими повседневными, рутинными работами всегда стояли люди. Ответственные, самоотверженные, преданные своему делу, инициативные и творческие люди, специалисты культуры. Все эти воспоминания согревают мне душу, всплывают милые лица друзей, коллег и те хорошие времена, когда находишься в энергичном подъеме. И до сих пор со многими коллегами мы поддерживаем дружеские отношения, находимся постоянно на связи. На коллективных встречах, праздниках радуемся, встречаемся как с родными, вспоминаем былые времена, лучшие годы совместной работы. Мы, ветераны культуры, очень надеемся, что в новые времена не забудутся те лучшие начинания, которые были заложены многими поколениями культработников, что они будут и дальше продолжаться и развиваться. Уважаемые коллеги, поздравляю всех ветеранов культуры, специалистов с великолепным юбилеем родного Республиканского дома народного творчества. Желаю всем крепкого здоровья, творческих успехов, мира, добра и благополучия вашим семьям.